Жалко молодежь. Это, конечно, ситуация такая. Ничего не поделаешь. Не хотелось бы вообще, чтобы затрагивали всех. А образование у меня военное, я генерал. Если мужа призовут, будет достаточно тяжело морально. Уже некоторые на войне. Поэтому, наверное, это пугает. Надо за Россию быть в любом случае, мы же русские. Надеюсь, что непосредственно к ней не будут относиться. Теперь наши люди сейчас будут отрабатывать свои грехи. Депутаты уже направились в эту зону, как говорится, добровольно. Раз принято такое решение руководством страны. Будем воевать. Матерям остается только... Как относитесь к мобилизации? Уже там. Так вы здесь. Нет, провожаем. Мы собираемся. Собираетесь идти? Да. Не боитесь? Нет. Ужасно, страшно. Из-за неизвестности страшно. Сейчас, может, отправили только военных, а потом, если отправят, будут отправлять уже всех подряд, то это, конечно, ужасно. Это уже страшно. Ну а что делать? Надо за Россию быть в любом случае, мы же русские. Как вы думаете, можно ли как-то предотвратить все это? Мобилизацию? Мирным жителям нет, наверное. Это точно не мы решаем. Мне кажется, нет. Давайте не со мной будем разговаривать. Переживаете? Не хотелось бы. По-разному. По-разному, да. Сами... Ничего не можем сказать. Двоякое мнение. С одной стороны надо, а с другой стороны, наверное, чего-то мы не знаем. Поэтому, наверное, это пугает. Сами готовы? Во-первых, я не военнообязанный уже. Это, если так, де юре брать. Если как бы по совести и если надо, то, наверное, пошел. Если к детям вашим придет повестка? У меня есть дочка, ей 18 лет. У меня, получается, тогда некому отправлять. Хотя есть племянники, но они еще маленькие, поэтому... Без комментариев. Здравствуйте. Положительно. Сами пойдете? Но я не служил, к сожалению. Так это же не имеет никакого значения. Я думаю, пока семья, наверное, нет. Я очень надеюсь, что непосредственно к ней не будут относиться. Негативно, естественно. Положительно. А вот сами готовы детей, внуков, вот? У меня нет, у меня внучка. Но я бы с удовольствием пошел бы, если бы возраст позволял. А образование у меня военное, я генерал. Это совершенно отрицательно, потому что это все очень страшно. На самом деле, как представить то, что там папу, дедушку там всех забирают на войну, прям сразу слезы бросают, не очень хочется об этом думать даже. Да, очень страшно, потому что, у меня много родственников, уже многие уехали, очень боятся. Вы же получили повестки? Нет, они боятся, что получат, и поэтому уезжают. Из России? Да. Мне кажется, что Путин не справился, и из-за этого надо людей поднимать. Реально, Путин сам сказал, что если я нападу, все будет нормально. Они испугаются. Не испугались. Теперь наши люди сейчас будут отрабатывать свои грехи, наверное, не знаю, за Путина. Не очень. А что еще сказать? Все. К мобилизации жалко молодежь. Это, конечно, но тем не менее, а что делать? А детей жалко. У нас у самих такие дети. Жалко. То же самое. Но тем не менее, ситуация такая. Ничего не поделаешь. Здравствуйте, как относитесь к мобилизации объявленной? Отвратить. У вас есть дети? Дети у нас есть. Что делать планируете? Что планируем делать? Пока ничего, у нас ничто не приходило пока. Спасать детей. Как вы считаете, вообще зачем это все нужно? Когда это все кончится? Когда кончится, не знаем, да? Как мы считаем? Нас, во-первых, никто не спрашивает то, что мы считаем. То, что делают политики, это как бы мы, понимаем, но сделать мы ничего не можем. Поэтому нам, как матерям, остается только, как-то что-то где-то, как-то вот. До свидания, до свидания.
Боитесь отвечать? Нет. Плохо. Честно говоря, в шоке, потому что не знаем, чего дальше ожидать. Потому что у нас, считаем, молодая семья, маленький ребенок, и если мужа призовут, будет достаточно тяжело морально. Даже, и физически, наверное, тоже. Поэтому до конца просто не осознаем. Как-то Если призовут, пойдет? пойдет, да. Он прям уже готов, на самом деле, сейчас идти. Мне не хочется, чтобы шел. Если нужно будет, пойду, конечно. Куда деваться? Хорошо, как? Пойдете? Я нет. Почему хорошо? Почему не идете? И что у нас? Мы не подходим туда, под мобилизацию. А мужья, дети, внуки? Внуки учатся. Но как у меня муж? Мы уже нам за 60 нас уже не возьмут. Сыновья? Пойдет, значит, пойдет. Не пойдет, значит, не пойдет. Без комментариев. Не будем ничего отвечать. Нет. Я не смогу ответить, извините. Позитивно. А сами пойдете? Я отслужил, мне 59 лет. Я служил. До 60 у вас еще год? Дело в том, что при моем воинском звании до 55. А дети, внуки? У меня родственники в Крыму, поэтому я там бываю. Если придет время, все пойдут туда. Просто мобилизация должна быть не только населения, но и всего государства. Не только военно-промышленного комплекса, но и мозгов, так сказать. Это сложный вопрос сейчас на всех телеканалах обсуждают. Скажите, как вы считаете, депутаты Государственной Думы, их дети, полиция должны в этом участвовать? Депутаты уже направились в эту зону, как говорится, добровольно. Сегодня сын Сергея Аксенова, тоже он отправил его. Этот процесс непростой, психологический, поэтому страна должна просыпаться, и в мозгах людей должны происходить какие-то трансформации. Я телевизор не смотрел, меня мобилизация сказали 22 числа, друзья. Отношусь, как-то, не знаю, не в силу того, что возраст мой не в первых рядах, но, наверное, все-таки будет все нормально. Но мне не пофиг. Будем воевать, если что. Как относитесь к объявленной мобилизации в России? Как сказать, нейтрально. Не нейтрально. Как? Не хотелось бы вообще, чтобы как-то затрагивали всех к этому. Да. Все. Ситуация очень сложная, нельзя отнестись к этому однозначно. От нас требуется помощь, нужно ее как-то помогать. Сами готовы будете пойти в случае повестки? У меня бронь, я работаю на государственной службе, но если бы ее не было, то пошел бы. У меня есть военная учетная специальность, я подготовлен. Надо, пойду. Ой, девушка, извините, меня некогда. Я не знаю даже, как относиться, но раз принято такое решение руководством страны, я думаю, что так и должно быть. Можно, пожалуйста, без комментариев? Стрессов, да, и без комментариев. Нейтрально. Меня не коснулось, слава богу, я рад. По возрасту еще? Да. А родителей, близких, брата, сестры, родственников, друзей? Ближайших родственников тоже не коснулось. Так, двоюродные братья, сестры, братья. Уже некоторые на войне. В целом ваше нейтральное отношение? Не переживаете? Переживаю, конечно, но пока что радуюсь, что у меня и у ближайших родственников все хорошо.